простой имбецилля думает, что может хамить, раз выигрывает в гонке, в которой не должен участвовать, потому что слишком хамый, слишком старый. Раз уж мы такое горе луговое, надо держаться вместе. Море луговое. Море луговое. Горе луговое. Мы такие особенные. Странно одетые, ну и потеющие больше, чем остальные. Чересчур? Чересчур. Вы что, на гонку приехали? На кубок Порторосо? Вот и поболтали. Надо расспросить ее о кубке Порторосо. Чао, сеньора Масельеза до Асолье Персета, чао. Джулия. Мое имя Джулия. В очередь! Каждое лето этот хорек Ботлов втаптывает меня в грязь. Так что никто его не победит раньше меня. Во-вторых, это необычная гонка. Упражнения на турнике, на коне, на хуне, на саршине, на войне, в огне. Короче, будет классно, болеть жопа. Вообще нужна команда. Мы что-нибудь придумаем. Пока, земная девчуля. Грация, аривидерчи. Грация, аривидерчи. Санта моцарелла. Поздравляю, мы берем тебя в команду. Ты не пизди. Она снова хочет пройти гонку одна. Ты, Анка! Fatality. Китана wins. Эй, папа! Я привела друзей на ужин. Вы нормальный идиот. На кого он охотится этими штуками? На все, что плавает. А свистели в журнале сегодня? Эти фотки фальшивка, папа! Все в Порторосо делают вид, что верят в морских чудовищ. А я не делаю вид. Find peace in death. Они мои одноклассники из Генуи. Лука! И какими же судьбами в Порторосо? Макиавелли Брис! Макиавелли Брис! Все назад! Назад! Ой, мне так стыдно за кота! Даже не знаю, чего он взбесился! О нет! Альберто, вставай! Что? Я... С неба капли! С неба капли! Ну что, рогатцы, стартовый взнос придется отработать. Эй, где? Вы не на экскурсии, займите дело. Хватит там лоботрясничать!
убила морское чудовище. Но... Ух ты! Манаджи, неужто это весь улов? Может, от того, что мы над проклятым рыбьим кладбищем? Мы-то знаем, оно не проклято, но у рыбы-то не докажешь. В это время суток косяки должны быть... Вон там! Санта Пикарин! Кыш! Кыш! Твои друзья разбираются в рыбе.